общем, стресс-тест ножа N-LAN. Ну и не очень стресс-тест. Еще раз говорю, что открывается он неудобно, поскольку он маленький в принципе. Вот. Открывается. Открывается он вообще очень сложно. Там внутри медные шайбы я вижу. Вот, ладно, открыли. Смотрим. Как видите, он частично режет, частично кромсает. Ну ладно. Пробуем кидать. Воткнулся, остался след в полу, и он отпружинил, поскольку он очень легкий. Еще раз воткнулся и опять отпружинил. Вот теперь воткнулся. Ну, втыкается он очень плохо, потому что он крайне легкий нож. Но втыкается, в принципе, летит ровно. При определенной сноровке, то есть его просто надо посильнее кидать. Не как обычный нож, а посильнее. Когда он втыкается. Прям со всей силы кидаете. Он втыкается. Теперь пробуем сложить обратно. Все складывается. Все работает. Без заеданий, без всего. Кончик не обломился и даже не поцарапался. В принципе, если бы он был большого размера, был бы хороший нож. Но поскольку он такой маленький, как его применять, я не знаю. Посылки вскрывать разве что. Но мне лично удобнее держать в руке что-нибудь вот такое вот. Приятнее как-то. Да? В 2 раза больше. И это. Ну, маленький ножичек только в карман положить, чтобы был. В принципе, неплохо. Но на медведя с ним, конечно, не пойдешь. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь, дальше будет интересно.